Ребят, честно слово, я молю Бога и говорю ему спасибо за то, что у меня сегодня так получилось, как все совпало, звезды дали, вы позвонили вовремя, я увидел своих любимых одноклассниц, мне так приятно, чертовски просто приятно вас видеть. Я, честно говоря, вот когда вас вижу, я уже я, Татья, не говорил, я вас воспринимаю как близких сестер своих. Потому что 10 лет мы ходили каждый день, ходили в школу, каждый день мы видели друг друга. Это было и приятно, и неприятно. Ну, как обычно в обычном доме происходит... Где-то побалую, где-то пошубуршили, где-то ну, полюбили, где-то носили первые портфели, первое люблю, первое нельзя. Это все это было именно здесь. Первое хочу, первое нельзя. Да? Все это было. Поэтому это очень приятно. Я вас очень люблю. Э -э и спасибо что, Господу, что случилось так, что вы мне позвонили, и мне получилось. Я вас очень люблю. Хочу за это выпить. Давай, чай. Давай, и Саньке спасибо, что мы здесь. Ну давай с маслом. Я пью, На и запрошу, ничего не будет.